Вот они, маленькие деточки. Маленькие деточки. Хорошие. Хорошие котятки. Хорошие ласаные детки. Соня, не мешай. Вот и розовые пяточки. Розовые пяточки. Не надо, Соня. Ложись, ласонька. Я посмотрю твоих деточек. Я посмотрю, что ты. Вот сюда, к маме. К маме скорее. Где второй? Третий, четвертый, вернее. Вот он. Вот они, деточки. Ложись. Хорошие детки. Ой, упали. Детки. Подстилку уже записали, закакали. Надо завтра менять. Ну, конечно. Да что ты кричишь? Иди. Иди сюда. Иди. Вон. На. Я не забираю, Лас. Боже, а что у тебя язык торчит, Лас? Мыла ребенка и забыла язык? Ты что? Смотри, какие они у тебя хорошие. Хорошие детки, пушистые. Милые. Соня хочет войти. Я не пускаю, потому что Ласа переживает просто. То я первый раз вот коробку так вынесла, чтобы показать хорошо. Вот как молочко пьют. Детки хорошие. Хорошие. Ушки розовые. Они, вот эти вот ушки у них потом потемнеют. Ушки потемнеют, хвостики вот этих беленьких котят. Ой, какой хороший. Ой, розовые пятки. А ногти какие. Какие ногти. Вот у этих белых будут голубые глаза. Это 100%. А два рыжих вообще. Видишь, как интересно, что все пацаны. Я в шоке. Первый раз у нас такое. Все мальчишки. Четыре мальчишки. Ласа мурчит. Ласенька хорошая девочка. Нет, я не забираю, нет. Я просто тебя глажу. Ты хорошая мама. Она в прошлый раз тоже в этом ящике рожала. Ящик это Лена обоями, обои клеила. На ящик, она же старенький такой. Вот так на ручку легла. Подложила себе под щечку лапу. И лежу, боже, целый день с ними лежит. Уже все бока поотлеживала себе. Мамочка. Вот такие детки милые. Хорошие мальчишки. Я что-то не помню. Глаза они, по-моему, через 2 недели открывают. Каждый раз что-то забываю. Уже не первый раз с котятами. И не могу никак запомнить. Вроде как 2 недели. Или я ошибаюсь, не помню. Хорошие. Хороший мальчик. Хороший. Ой, голову задирает. Ой, ему нравится, наверное. Рыженький мальчик. Хороший. Хороший. Нет, нет, не туда. Вот сюда вот. Смотри. Где там молочко? Вот тут. Ой. Ласа, подожди. Ребеночек не туда. Хорошие какие. Хвостики. Хвостики. Нет, я не забираю. Ложись. Ничего не забираю у тебя. Ложись. Твои детки, да. Твои детки хорошие. Она любит своих деток. Разве это не прекрасно? Вон, она любит деточек маленьких. Надо помыть все. Детки совсем грязные, немытые. Хорошие. Ой, к маме он рыженький. Прям пополз. Даже мамочку любит. Все детки мамочек любят. Мамы хорошие, мамы ухаживают, мамы любят. Да, Лас? Мамы любят.
Боже, какой пушистенький. Такой пушистенький, хороший. Хвостик еще куда лысоватый там. Ой, хороший какой. Хороший. Соня, не плачь там, подожди. Ага, уже хочет нести. Все, ребятки, уже хватает его, чтобы нести. Все, все, все. Ласа, отпускай. Все, я отношу. Мы идем домой.